Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю звати на Микола Полосін, Це проект Кіно Київ вікенд, В ньому ми говоримо про кіно у різних його проявах. Вітаю на радіо хвилі fm Ну і звичайно, наших Ютуб глядачів на YouTube каналі Київ FM. А сьогодні будемо говорити із Ольгою Гібеліндою. В нас знову вона в гостях останнім часом дуже часто спілкуємось на різні, в тому числі документальні теми. Оль, привіт тобі. Привет, всем привіт. Да ну що, А ми сьогодні будемо говорити про другу частину а, фільму документальної історії Київ Карантин, друга хвиля Да совершенно верно. І этот фільм розповідає о второй половину 2020 року, года. Как мы его проводили, встретили следующий год, какие итоги что поменялось у нас в жизни? Такий дневник города да слухай, Ну а ми з тобою, коли говорили про першу частину, ти так і проанонсувала, так що друга частина вона в собі вбере в принципі перша, точніше, і друга вбере весь рік, по суті, як Київ жив в рамках пандемії. Ну, получается, да, мы начали с момента объявления пандемии и появления вируса, с момента возвращения украинцев из-за границы и наступления локдауна, закрытия нас всех на карантин. Собственно говоря, к пику пандемии, к карантину выходного дня и к Новому году когда уже были новости о том, что будет вакцинация. И, собственно говоря, с этой мыслью мы все съели оливье, выпили шампанского и стали надеяться на лучшее. Ну, а друзья, кто еще не Бачив, нагадаю, що прем'єра відбулася минулого вікенду на телеканалі Київ. Ну і також в понеділок вже а версія з'явилась також на youtube каналі Телеканал Київ. Да, сейчас не Тобто її можна подивитись, що я і зробив. Вона триває рівно годину. Ну і я для себе відмітив, що це вже такі більш локальні були акценти на тих сферах, які постраждали. Ну і власне ті герої, які були у першій частині, вони вже додавали, як вся ця історія змінювалася. Як змінювалася твоя історія і твоєї творчої команди під час зйомок другої частини? Розкажи. Ну, что было неизменным у нас, мы постарались не заболеть. И вот во время съемок как-то все Ну не подхватили коронавирус мы очень себя берегли, защищались, собственно мыли руки, носили маски, і все как обычно. Несмотря на то, что мы снимали в достаточно экстремальных условиях, как, да, как так же, как и все, мы прошли все стадии: возмущения, неприятия, гнева, смирения ну, и надежды на что-то другое. Mm -hmm. Все те же этапы, которые проходили обычные люди, единственное, что он, мы были информированы, потому что, учитывая, что мы начали все работать с этой темой, у нас было больше информации, и мы меньше были зациклены на всяких теориях заговора сплетнях, фантазиях, так как мы общались с врачами, с учеными, понимали проблематику города, понимали проблематику себя, там, своих передвижений, своих каких-то ограничений. Потому что мы все стали ограничены. Нам до прошлого года казалось, что мир очень доступен и нет проблемы взять билет, а выяснилось, угу. что это совершенно по-другому. Угу. вот, поэтому мы работали как это, в том же ритме. Понимание и признание того, что происходит, как и весь Киев. Просто у нас была возможность вспоминать о том, что было, вспоминать какие-то нашу, например, нашу панику, когда у нас было 50 заболевших вот эти вот вещи. Uh -huh. Или, например, мы могли иметь доступ к таким вещам, как воспоминания о том, когда случился локдаун. и, Например, врачи подвозили люди до больниц, потому что не было транспорта. Мы же это все забываем на самом деле. Чим бистро забуває Слухай, Ну я тобі так відмічу година. Це в принципі нормальний хронометраж, як для фільму, да тим паче для документального. А мені сподобалось, що це така знаєш, хронологія по суті 20-го року у Києві, яку можна відслідкувати, подивившись, по суті, дві частини фільму Київ карантин. Що для тебе означає цей фільм? Як для режисерки що ти хочеш ним сказати людям, які побачать або вже побачили? Ну, самое главное, чтобы, ну, для меня это тоже был самоанализ, ну, скажем так, анализ меня и моей адекватности, моего здравомыслия, моего пребывания в реальности, она поменялась, но, собственно говоря, она осталась такой же, ну, в какой-то мере. Для меня это было, прежде всего, знакомство с удивительными людьми, которые меня вдохновили, это, безусловно, врачи. Меня также вдохновили и внушили мне огромное уважение украинские предприниматели. из разных уязвимых в момент пандемии областей но очень важных таких например кинотеатры рестораны спортзалы это тоже прекрасные люди mm -hmm. вот как они справлялись какие новые возможности они находили я для себя вынесла то что ну киевляне да ну, и украинцы в целом очень завзято такая житьелюбна нати и мы можем адаптироваться и в Совершать ошибки, но ну, и исправлять их, и все-таки двигаться вперед. Вот это было важно ну, для меня лично. Конечно, мы естественно не избегли э, всякого зашквара в соцсетях. Вот это все. э, скажем так, прослойка населения, которая подвержена всяким эмоциональным всплескам. Но не важно, что это будет: коронавирус, курс доллара, реакция будет одна и та же, поэтому тут ну, надо, надо понимать этот момент. Слухай, ну еще варто визнать, что. Ця історія, ця документальна історія київ карантин, вона також по суті і небезпечна. Тобто, ваша знімальна група а була в небезпечних умовах зйомки. Давай так це називати? Ну так і було, Що тут називати. Да, ми працювали, знімали періодичні в красних зонах. Ми напряму працювали з нашою прекрасною четвертою. Вона була опорна інфекційна угу, так. Прекрасные люди, и инфекцион, ну, инфекционисты, и реаниматологи поэтому мы снимали и в реанимации, и снимали в инфекционном отделении. Снимали, мы работали с патологоанатомами тоже у нас есть одна из героинь ее такая профессия в медицине, и освещали все эти вопросы с разных ну, сторон. Я хочу сказать, что врачи, а наши герои тоже переболели в основной массе своей. И было удивительно, они боялись принести э болезни с работы, вот, а выяснилось, что в 99% они получали заражение дома. Ну вот такой пар Ага, то ведь на навіть не на роботі, да, там конечно. де більше вірогідність, да, отримати так, зараження, а саме по большому счету, да. Uh -huh. Ну, вот так. И нескольких мы опросили, тех, которые у нас в кадре, и э, да, вот заражались дома от родственников, от близких, от друзей, ну, вот таки, таким образом. Но я хочу сказать, что те, э, собственно говоря, средства защиты, которые есть, и мы тоже мы в них работали: в этих защитных костюмах, щитки, маски, респираторы специальные, там, три пары перчаток, ну вот вот это все. Э, ну, тяжеловато. Uh -huh скажу так, но з другої сторони та защищає то реальна работа. Слухай, ну фільм сповнений, знаєш, таких рецензій тезіс, тезісів професорів, так вірусологів і так далі. Так далі, в тому числі ті, хто були у першій частині, і знову ж таки нові обличчя, які казали за своїм досвідом, і казали знову ж таки про новий етап про вакцинацію. Так? Це теж напевно новий етап. І забігаючи наперед, цікаво спитати, чи буде третя частина саме яка стосується вакцинації. Можливо, ну мені складно на даному сказати. Мені здається, що ми от весь візні. Днівник города сделали. Ага. То, что касается вакцинации, ну, собственно, мне кажется, это будет в новостях. Все. Да. Ну, мне так кажется. Вот я так думаю. Потому что, скажем так, мы знаем, что вакцина есть. Единственная проблема, задача и прочее это ее получить и привиться в определенный момент, пройти эти этапы. И пока для меня не ясно. Ну, нужен ну нужна ли вот эта третья часть? Потому что у нас есть мы когда начинали фильм снимать, для нас важно было зафиксировать то, что происходит здесь и сейчас, сохранить это, чтобы мы могли посмотреть на себя через год. но ну, вот мне так хотели потому что на самом деле у нас есть этот годовой дневник города его можно включить например или посмотреть там в марте там тринадцатого числа когда там в прошлом году объявили lockdown и увидеть что за год произошло с нами и удивиться потому что половину мы забыли Это, ну, психологический фетомен так бывает вот поэтому мне этот фильм кажется вот законченным. Mm -hmm. знаю, что мне бы хотелось все-таки, чтобы регистрация в ДИ произошла, пришла моя очередь, я получила вакцину, я всех призываю, Регістріруватися і вакцинуватися Слухай, Ну знаєш, я ще відмічу те, що напевно як для тебе і твоєї команди, яка знімала цей фільм, що до того зібрати необхідну купу інформації і пояснити людям, що це реальна проблема, і це біда, і це загроза. Так, бо вірно ти кажеш, що було багато хейтів, було невіри, було недовіру навіть до мозу, в тому числі деяких так людей. І я так розумію, що в тому числі місія вашої команди було сформувати погляд на цю історію з різних а, джерел, по суті, да, з різних достовірних джерел. Да, безусловно, у нас були прекрасні експерти, угу. тому ми обращались к безумовним експертам, к людям, которые непосредственно работают с той или иной проблемой, к ученим. отдельно у нас прекрасно с нами работала психоаналитик и психолог великолепная Катя Левин, которая нам поясняла і определен... зрителям объясняла определенные феномены, которые с нами происходят. Угу. Почему мы, например, хотим верить в теорию заговора, почему у нас возникают те чи иные реакции? Что это иногда нормально. Вот. То есть просто они имеют под собой определенную психологическую подоплеку, потому что мозг, наше сознание хотят найти какое-то решение, как-то рационализировать что-то какой-то хаос, в котором мы ну, существуем, который нам очень дискомфортен. Это тоже нормально. Поэтому теория заговора были во всем мире. ну, Украина здесь не исключение. собственно то что происходило в санджарах конечно печально это ужасно вот сейчас смотреть на эти кадры это ну, очень странно но подобные вещи плюс-минус происходили везде это мы здесь очень человечные в плане того что нето человеческое нам не чуждо и страх тоже это тоже норма то что вы столкнулись с чем-то неизвестным одинц плюс как мне кажется что у науки была возможность это исследовать здесь и сейчас и Без какой то например, бюрократической Так, так, так. це хорошо. Вот. Я в науку вірю, і ми не должны відказуватися від от тих бонусів і привилегий, які нам дає современная медицина і современная наука. Слухай, ну і там такий термін прозвучав, да, якщо в принципі. Ну... Це відомий термін посттравматичний синдром. То, по суті, через пандемію коронавірусу з'явився постковідний синдром, да, від якого страждають ті люди, які а, заразилися, власне. Да, он по-разному называется, но речь все-таки о вот этом пролонгированном ковиде или постковидном синдроме. Uh -huh. Дело в том, что и вообще этот синдром выявили на самом деле пострадавшие, переболевшие от коронавирусной инфекции COVID-19 в штатах ребята, у которых стали появляться определенные симптомы или не исчезать после выздоровления определенные симптомы, стали собираться в комьюнити и таким образом двигать эту тему, обращаться к врачам, потому что вот во время всего этого хаоса и ужаса главным было дескать ты выжила скажи mm -hmm. спасибо что живой а как тебе этим ну живым быть если ты не чувствуешь запаха у тебя мигрень ты теряешь работоспособность у тебя определенные реакции тела которые не должны присутствовать а ты при этом ну, молодой полный сил человек и вроде бы как все должно быть хорошо а все очень плохо вот это большая проблема и мы говорили с нашими специалистами У нас был Сергей Геннадьевич Сова, профессор, невропатолог. Он тоже переболел, ну, переболел ковидом. И он сейчас изучает эту тему и достаточно много информации дал нам на предмет постковидного синдрома. Мне кажется, это будет очень актуальная тема в будущем. Отак, От окей, окей. Слухай, в нас є партнерки на Київ Укен, це кінотеатр жовтень. А ми що, що програма, да, коли до нас завітає кінопрофі. Ми на його думку обираємо два кращих питання. Тобто, ми анонсуємо, що Ольга Гібелінда буде в нас у гостях. Ставте їй питання. То до тебе також є питання. Да. До тебе також є питання, твоя задача відповісти на них і обрати два кращих питання. Давайте. І їм ми саме подаруємо квиточки до кінотеатру жовтень. Тому хто ще не знає, що тижня в нас є анонси в наших інстаграм-каналах «Київ.ФМ». Тому слідкуйте там, ставте питання кінопрофі. Ну а якщо люди скажуть, що ваше питання буде кращим, то підете дивитися кіно у кінотеатр жовтень. Оль, значить, поїхали. Загальні питання, абсуль... не загальні, абсолютно різні. Розкажіть про основи документалістики, якщо можна коротко, не в лекції. Оль. Ну, це є сама життя. Ага. Вот, мені здається. це очень цікаво. Я займаюся і документальним, і ігровим кіно. Это... Безусловно, и то, что это жанры кинематографа и направления. Но документалистка это сама жизнь. И мене очень радует, что мы имеем возможность благодаря стриминговым сервисам и тому, что документалистика в Украине развивается. Uh, ну, скажем так, uh, бути причасними і uh, розуміти ну, не стереотипов по поводу док кіно и його качественно потреблять. Тому що це очень интересно. Це о людях, це о нас. Це дуже Слухай, ну це поки питання зараз буде від мене. А от ти, коли ти знімаєш документальне кіно, да, ти проживаєш кожну кожну сцену, кожен сценарій, й ти. Скажімо, так в тебе є вже імунітет да? до того, що ситуації можуть бути різні, і ти знімаєш різножанрову документальну історію. Як ти через себе це пропускаєш? Ну мені каже, якщо мати імунітет, угу. ну, ну скажімо так, защі я мабуть, предполагаю, що ти говориш о те, щоб не сопереживати і не чувствовати, ну, да, то да, типу це нав... ж важко по суті. Навірно, не треба займатися роботою. Ага. Ну, мені кажеться, на какую-то другую роботу найти и не заниматься Потому что мы работаем на чувственном уровне, и і это то важное, с чем ми в общем-то всі игрового кино режиссеры и документального работаем. Ну, Тобто, ти усвідомлено розумієш, що такі історії є, були є і будуть і вже. Ну это это нормально, мы же работаем с uh -huh. чув, чувственным аппаратом и все это для эмоций делается тех или иных сопереживания, сочувствия, заинтересованности, возмущения и прочего. Мы с этим работаем. Все, кто занимается кино, поэтому все мы и любим кино, и оно нам всем понятно, и все мы его очень понимаем, то, что мы чувствуем. И бывает, ты смотришь фильм, он тебе никак, и вот это и есть плохая наша работа. Uh -huh. Терять сопереживание, эмпатию невозможно, если ты заходишь в реанимацию снимать людей, которые на трубке. Это что что каждый из них может умереть. И может быть, это последний раз, когда этот человек ну, вообще живой, взагалі видел, и это был конкретно ты, то у тебя будет совершенно ну, нормальная реакция емоціональна эмоциональная. Ну, это норма. Но так mm -hmm. и должно быть. Угу. Окей, окей, йдемо далі. Чи можна друге питання від наших підписників: чи можна Київ-карантин показати в кіно, в кінотеатрах на великих екранах, як думаєш? Я, я думаю, да, uh -huh. э, но мы его делали таким образом, чтобы его можно. И почему э, И меня очень радует, что он находится на youtube канале и к нему есть совершенно свободный доступ здесь и сейчас? Uh -huh. Вот, в любое, в любое время любой человек может его посмотреть, что-то там увидеть для себя или что-то вспомнить. войнот ну, мы как бы, мы зафиксировали историю Киева и его вот эта годичная биография вот она у нас в руках. поэтому какая разница тут скажем так, наоборот для этого фильма важно, то что он доступен и не надо покупать билет. Совершенно бесплатно. И, скажем так, это как раз миссия, мне кажется, канала Киев угу. как общественного канала города дать городу возможность посмотреть на себя, совершенно бесплатно. Класс. Хрономо... Точнее, история, да. Киева в разных умовах, за разных обставин за 2020 рік. Окей. Те, кто меньше знакомых с твоей творчествою, да, а вы снимаете художнє кино? Да. Такое питание. Все, коротко, ясно. Да. Uh, так, ну я читаю, як і є. Про карантин це як документально? Отаке От питання. Докум... Це як Докум... документально? Ну, да, Так, це документально. Настоящі врачі, э, настачі учителя, э, настоящі люди, э, настоящі психологи, э, настоящі бізнесмени. Угу. Київські прекрасне. Совершенно те, которые вам в обычных ваших условиях там показывают кино или, например, приглашают вас в свои заведения. Да, это документально. До речі, я як бізнес відгукувався на те, щоб взяти участь у зйомках? Прекрасно. Вони дуже відкриті ребята, прекрасні. Ми говорили з «Планета кіно». Ну, мы не да, могли, конечно, да. оставить их тоже и не показать их какие-то вопросы, проблемы, как они живут. Потому что это колоссальная отрасль, они прекрасно дарят нам сказку, и вот они очень сильно пострадали в связи с пандемией. Мы говорили с ресторанным бизнесом, с нами был прекрасный наш ресторатор, киевский, украинский, гордость наша Дима Борисов. Я думаю, каждый из нас бывал в его заведениях, то тоже нам Дима рассказал много интересного. Mm -hmm. Как они пережили это, как они боролись за каждого своего работника и каждого поставщика, потому что и за ресторанным, и за кинобизнесом, и за спортивным бизнесом стоят люди, масса людей, масса поставщиков. Масса. Киев. Да, то есть тут речь идет не только о том, что вы просто посмотрели кино или заказали там, я не знаю, какой-то салат. Угу. Это еще и люди, которые на своем огороде этот салат собрали, привезли его в Киев. Дима выбрал самое лучшее. Это семьи люди Ну, целе отрас, дуже багато людей ну, пов'язано з цим. Клас. От, поэтому... Це здорово, що люди відкриті, абсолютно відкриті. Знаєш, розказати і там не боятися знову ж таки. Що... В когось так, а в когось так, і дійсно це щиро. Так, і фінальне питання. По суті, як я й казав, не про кіно, а про твоє здоров'я. Чи ви теж хворіли на корону? Отаке питання. Uh, Поки ні. Слава Богу. Оль, диви, п'ять питань. Найбіль... Які два найбільше тобі сподобались? Були про основи документалістики, чи можна показати фільм в кіно, в кінотеатрах? Ви знімаєте також художнє кіно? Чи хворіли? І, власне, про це про до це про документальне Київ. карантин Ну, давайте от, про документальне е, про, про давай, докум... Давайте так. І ще один: два mm -hmm. Два питання. Mm -hmm. і, і, і ще одно. Одне питання про карантин. Це як документальне, а друге, яке тобі сподобалось? А ну і що розпоріч основи документалістики. Ви знімаєте художні кіно Давайте, основи документалістики. Основи документалістики. І цей фільм документально да. так. Документально ну, да. Оль, Я дуже тобі дякую. Слухай радий був знову бачити. Дякую, що ти приходиш. Дякую, що ти по-перше, створюєш. Створюєш те, Спасибо. що важливе, це те, що життєво, бо документально 100% це життєво. Ну і кілька, як то кажуть, на снах нашим радіослухачам та Ютуб-глядачам, які а, зберуться або можливо вже подивились Київ карантин. друга хвыля. Ну, мне бы хотелось, чтобы все берегли себя и близких, понимали, что наука, медицина дает нам только хорошее. Встали в очередь на вакцинацию. Она придет не завтра. У вас будет уже обратная связь по определенным проблемам, по бочкам или прочим. Вы выберете вакцину, привьетесь, и все будет прекрасно. Поэтому я всем желаю здоровья, радости, счастья. І не вірить всяким теоріям заговору, заговора, аби здравомисліщими умними прекрасними людьми. Дякую тобі. Ну і обов'язково додаємо, що дивіться кіно Київ Викенд. Вже на ці вихідні він з'явиться в ефірі. Почуєте нашу з Олею розмову і найсолідніші такі найпотужніші події цього тижня. Також ви почуєте і побачите на youtube каналі Києва ФЕМ. Тому долучайтеся. Дивіться кіно да Оль, бо воно того варте, Мені здається, Безусловно. Ольги Гебілінда сьогодні була з нами сценаристка, режисерка просто приємна. Людина, будь здорова кіно Київ Уікен, тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосів в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ на Київ ЕФМ.